подписчики. И в этом видео по игре Станок 2 мы будем снимать про мои скины. Сначала мы играем на тренировке. Нет, не на тренировке, а в командном бою. Командный бой. Командный бой. Вот, Станок 2. Все, вот зашли мы, у меня 4-й уровень, почти 5-й. Ну, сейчас, мои дорогие, скоро будем открывать кейс. Мои дорогие подписчики. Вот, играем мы в командный бой. Вот так вот. Вот такой вилледж, непонятно чего. Я вот хотела... Ну ладно. Продолжаем. Да не... Нет. Ой. И у меня только 5-й уровень.
Я не знал, что на 5-м уровне такую фигню дают. Вот. Заспавнился не там. Карта Сент-Верт. У меня уже 5-й уровень. Офигеть. Фигаю. Побеждает команда, совершившая наибольшее количество убийств.
Ребятки, давайте заканчивать этот ролик. И всем пока!